освобождение. Наша истерика, наше смятение, время и космос – лишь воображение. Что мы придумали, с тем нам и жить, с тем, что нам ненавидеть, и с тем, что любить. Где конец, где начало, не разобрать. Время – стрела, что так трудно сломать. Обещания были пустыми словами, и любовные письма не отослали. Мы уже были там. До начала, до жестокости беды, до страданий разбитой тишины, о мечтах своих я должен был молчать, и задушена была моя печаль. Но однажды я разбил свои оковы, стал свободным и увидел взглядом новым воспоминания о боли, что были моей тюрьмой, чужие суждения, мнения, разум терзавшие мой. Тяжелый запах страшных ран пропал, рассвет иной прекрасной жизни засиял. Малыш, обнявший Мишку, одиноким был, но мир добра и радости открыл. В нем вместо времени бессмертие течет, любви предела нет, а страх там не живет. Малыш тот рос, творя простое волшебство, осталась в прошлом жизнь печальная его. Теперь готов он радость разделить, готов заботиться, готов любить. Он открыл свое сердце, ему нечего прятать. Стань таким же, как он, если смелости хватит. Дитя невинности. Дитя невинности, я помню все те дни, что в долгих играх проводили мы. Теперь, когда сошел со сцены жизни ты, жестоки улицы, печальны и пусты. Дитя невинности, вернись ко мне скорей, улыбкой покажи бесхитростной своей, что этот мир тебя однажды встретит вновь, что в сердце танец свой продолжит кровь. Дитя невинности, твой свет, твоя дорога манят меня сильнее зова долга. Под небом синим полетим со мной в страну любви, что за далекую горой. Дитя невинности, посланник счастья, души моей коснуться было в твоей власти. Ты в ней зажег ярчайшее сияние, мир этот изменить мое заветное желание. Жить в блаженстве. Я был рожден не умирать, жить в радости и слез не знать, быть честным, никогда не лгать, любовь без вздоха разделять, на вольных крыльях вверх взлетать. Лишь так могу я танцевать. И как легко секрет открыть, мы можем все в блаженстве жить. Но чтоб с собою в мире жить, я должен навсегда забыть о мною придуманных грехах, в моих родных, в моих друзьях. Мы здесь для праздника, поверь, и мы избавимся теперь от разделяющих всех нас границ религии, каст и рас. Это отчуждение, раскол и отвращение, этот гнев, жестокость, истерия, разобщение – войны непрерывные враждующих народов, отношение бесчеловечное к природе, странные болезни, для которых нет лечения, озоновые дыры – результат пренебрежения, незнания об искре, что ярко светится во мне, в мужчинах, в женщинах и детях, в сияющем огне. Мы рождены не умирать, жить в радости и слез не знать, друг другу никогда не лгать, любовь без вздоха разделять, на вольных крыльях вверх взлетать. Лишь так мы сможем танцевать. И как легко секрет открыть, мы можем все в блаженстве жить. Бог. Странно, что Бог не возражает против того, как видят его или ее во всех религиях мира.
когда люди придерживаются представления, что их путь единственно верный. Что бы ты ни сказал о Боге, кто-нибудь да обидится, даже если скажешь, что они разделяют всеобщую любовь к Богу. Для меня форма, которую принимает Бог, не самое главное. Самое главное – содержание. Мои песни и танцы – это контур, который он наполняет. Я создаю форму, она помещает в нее любовь и радость. Я смотрел в ночное небо и воспринимал звезды такими лично близкими мне, словно моя бабушка сделала их для меня. Какое богатство, какая роскошь, думал я. В этот момент я видел Бога в его творении. Я мог бы так же легко видеть ее в красоте радуги, грациозности оленя, скачущего по лугу, правде отцовского поцелуя. Но для меня лучшее общение с Богом не имеет формы. Я закрываю глаза, смотрю внутрь себя и вхожу в глубокую нежную тишину. Бесконечность Божьего творения обнимает меня. Мы едины. Знак древних. Он прожил в пустыне всю жизнь, но для меня все было ново. «Видишь отпечаток ноги на песке?» – спросил он, указав место под утесом. Я посмотрел так внимательно, как мог. «Нет, я ничего не вижу». «В этом суть!» – засмеялся он. «Там, где ты не видишь следов, прошли древние». Мы прошли чуть дальше, и он указал на открытую вершину стены песчаника. «Видишь дом наверху?» – спросил он. Я прищурился, стараясь разглядеть. «Там нет ничего?» «Ты хороший ученик», — улыбнулся он. «Где нет крыши и трубы, там наверняка жили древние». Мы обогнули скалу, и перед нами развернулся неправдоподобный вид. Тысячи тысяч цветов пустыни цвели. «Видишь недостающие?» — спросил он меня. Я покачал головой. «Здесь только красота, волна за волной». «Да», — сказал он тихим голосом, — «где нет ничего недостающего, там древние собирали богатую жатву». Я думал обо всем этом, о том, как поколения когда-то жили в гармонии с землей, не оставляя шрамов там, где обитали. В лагере ночью я сказал: «Ты упустил кое-что». «Что?» — спросил он. «Где похоронены древние?» Без ответа он ткнул палкой в костер. Яркое пламя взвелось, лизнуло воздух и пропало. Мой учитель взглянул на меня, чтобы проверить, понял ли я урок. Я сидел неподвижно, и мое молчание сказало ему, что я понял. Когда младенцы улыбаются. Когда влюбленные целуются, о будущем мечтая, и вспыхивают радуги, цвета свои сплетая, и мгновения эти жизни полны. Мы ныряем, не боясь глубины, в бездну радости. Мы тихо погружаемся. Этот миг, когда младенец улыбается. В миг тот судьбы наши не решены. Все возможно, и мы исцелены. Можно крылья развернуть и лететь, и по пламени пройти, не сгореть. Звезды дарят нам сияющий свет. Все доступно, расстояния нет. В том моменте хитрость милая скрывается. Божья искра в каждом сердце загорается. Этот миг, когда младенцы улыбаются. Этот миг, когда сердце от нежности тает, океан под луной волшебно мерцает. Небо смех землей стократно отражен, каждый словно заново рожден. Спешить нам не надо, и ангелы рядом, они с нами в прятки играют на детской площадке. И сумерки на землю опускаются, и это миг, когда младенец улыбается. В этот миг едина с Богом душа, и ничто не может нам помешать. В безмолвном размышлении понять, как совершенны мы. Этот мир берет начало в нас,
Все грехи прощаются сейчас. Нас ранить нельзя, мы неуязвимы, в сиянии этом мы непобедимы. В блаженстве бесконечном мы купаемся. Это миг, когда младенец улыбается. Сколько цивилизаций исчезло в веках, время целые царства хоронит в песках, и шторма превращают в могилы моря. О пощаде убийц наших молим мы зря, но росинки сверкают, когда дети играют. Опускается меч, и тираны рыдают, феи танцуют, и слышится гоблинов пение. Все королями становятся в это мгновение. В райский сад весь наш мир превращается в тот момент, когда младенцы улыбаются.